Как бороться с теми, кто а Так зване народные бранцы Пропонуйте расстреливать. Ну, Циковая история. А послушайте, будь ласка, Андрей Васильевич Полищукова, лидера партии Сила Нации, а я прокомментую. Очередной беспредел. Значит, расскажу сейчас о беспределе, как с ним бороться, чтобы впредь такого больше идиотизма не было. Значит, депутатка Харьковского городского совета Ирина Гончарова Багалий, двойная фамилия призывают убивать украинцев. Она высказалась на днях буквально и вышла с предложением, чтобы украинских так называемых ухилянтов расстреливали показательно, как она сказала, десяток другой расстреляем будут шелковые. Я хочу задать вопрос: а э, твоих кто-то воюет, твоих кто-то погибли в этой войне? Это раз. Во-вторых, насколько я знаю, т, э, э, депутатка Гончарова Багали, она врач по образованию, а как же Гиппократ, который призывал спасать людей? Ты же призываешь убивать людей, убивать своих братьев украинцев, которые защищают страну, не разобравшуюся, без суда и следствия. Хотя ты медики специализируешься по психиатрии, я думаю, что тебе уже пора пройти комиссию прямо у себя на рабочем месте. Поэтому я, Переховский Андрей Васильевич, лидер партии силы нации, выхожу с предложением. Я сегодня написал заявление председателю СБУ, министру МВД, генеральному прокурору Украины, председателю Совета национальной безопасности, где я вышел с предложением депутатку Гончарову Гончарову Багалий привлечь к уголовной ответственности по статьям 115 подстрекательство к убийству и 111 зрада предательство украинского народа. Кто меня поддерживает, ставь лайк, напишите свои комментарии. Хватит бояться. С вами Андрей Пелиховский. Слава Украине. Вы чули, так? Все далі, далі і далі. Мало того, що вони нас не захищають, мало того, що вони не виконують а, свої обов'язки, мало того, що вони а, принижують нас, обкрадають Україну, вони ще хочуть нас розстрілювати. Це цікава історія. Розумієте? Вони і так не розбираються ні в чому, хто там ухиляється, хто не ухиляється, по великому рахунку. Велику частину, значну частину людей сьогодні пакують і відправляють на фронт абсолютно хворих людей, в яких, які є інвалідами, або яких потрібно лікувати, і таке інше. Мало того, що забирають хворих, стражденних, нещасних, то вони ще хочуть розстрілювати. Ви, ну, З повна там розуму чи ні. Ну, я підтримую Андрій Васильович. Ну, написав заяв... писати на них треба це раз. А по-друге, мені здається, треба теж з ними щось робити, друзі. Теж треба щось робити. Треба думати.